Добрый день, друзья! Ну, так как мы живем в эпоху вирусов, нам часто звонят и пишут, задают вопрос, что делать, если длительный кашель после перенесенной вирусной инфекции не проходит? На этот вопрос отвечает наш врач-инфекционист Наталья Валерьевна Короченко. Дорогие друзья, вопрос, конечно, достаточно интересный, достаточно спорный, потому что особенно сейчас мы сталкиваемся с тем, что при ковиде действительно в постковидном синдроме одним из проявлений является длительный навязчивый сухой кашель, мучительный, который нарушает жизнь наших пациентов и днем, и ночью. И, конечно же, достаточно сложно найти однозначное решение этой проблемы. Как, где помочь нашему пациенту. Конечно же, первым пунктом стоит популин. Почему? Потому что нам нужно завершить воспалительный процесс, удерживать бактериальную микрофлору, восстановить воздушность альвеол для того, чтобы восстановить, опять же, функцию легких. Вторым компонентом я бы обязательно назвала эсабел, потому что это дополнительное противовоспалительное действие, дополнительное возможность восстановления структуры эпителия слизистых, соответственно, более быстрое восстановление функционального состояния слизистых оболочек бронхиального дерева и, соответственно, более быстрое купирование того же симптома кашля. Но иногда мы с вами встречаемся еще с таким проявлением, особенно у пациентов, которые были длительно на ИВЛ или перенесли заболевание достаточно тяжело и долгое время находились в горизонтальном положении, то есть лежали. У них начинает развиваться проявление гастроэзофагальной рефлюксной болезни, так называемый ГЭРБ. И вот это першение в горле, кашель сухой навязчивый, иногда может быть уже не связан с воспалительным процессом в легких, а связан именно с проявлениями ГЭРБа. Соответственно, для таких пациентов можно назначить тот же ахиллан и экстракт корня лопуха, то есть обволакивающий как гастропротектор, и ахиллан для того, чтобы снижать кислотность и регулировать работу верхнего сфинктера, снижая вот эти проявления рефлюкса, то есть заброса кислого содержимого желудка в верхние отделы желудочно-кишечного тракта, то есть пищевод. Также в последнее время появилось много работ и много наблюдений докторов, которые работают с ковидными пациентами и проводят реабилитацию этих пациентов в ранний период выздоровления. И очень многие отмечают то, что действительно этот кашель вот при новой коронавирусной инфекции не поддается лечению какими-то медикаментозными способами. И, возможно, это связано как раз с повреждением вируса каких-то центров, ядер в центральной нервной системе, в головном мозге. То есть это фактически, помните, как при коклюше, да, есть такое проявление, вот этот сухой, навязчивый, лающий кашель. Он связан именно с тем, что токсин бактерии коклюшный проникает в центральную нервную систему и там поражает определенные центры и, соответственно, вызывает вот такой навязчивый приступообразный лающий кашель. Возможно, и при данном вирусном заболевании тоже есть какие-то такие проявления. Мы об этом узнаем, может быть, чуть позже. Наши ученые наверняка разберутся с этим вопросом. Но тогда здесь можно просто присоединить действительно еще, может быть, ноотропные какие-то препараты для того, чтобы помочь клеткам центральной нервной системы восстановиться. В качестве такого ноотропного препарата, кстати, можно предложить рейшикан. Она здесь убьет нам нескольких зайцев. То есть это тоже противовоспалительный эффект, это регенерация тканей, это нормализация работы иммунной системы, причем регуляция, да, особенно после цитокинового шторма, это очень важно. Это ноотропное действие, антидепрессивное действие. Поэтому здесь она прикрывает несколько возможных точек проявления новой коронавирусной инфекции и, собственно говоря, очень хорошо сыграет на этапе реабилитации.